В некотором царстве, в некотором государстве жил и мудро правил царь Берендей. Лихие времена настали, шарптица к нам в сад повадилась яблоки воровать. Не грустите, папенька, ловкости и сноровки у меня побольше, чем у старших братьев будет. Птицу разозлил, мне ее и вылавливать. Украдешь для меня невесту, Елену прекрасную. Подает Ванька, волка седлал. Птицею золотой. И если награда так велика и будет нелегким путь, то счастье твое. О, да ты дурак, Пуни. Ну это хорошо. Ёшки зеленые, ай да блюдечко, ай яблочко. Даже сложилось мне. Ты меня замуж звал? Я не дурак. И если награда так велика и будет нелегким путь, то счастье твое найдет тебя где-нибудь. Ешьте его, пожалуйста. Поздно, он сам съелся. На вот, на счастье.